Нашему народу свойственно использовать разные народные приметы для того, чтобы уберечь себя от сглаза, дурных мыслей и, конечно же, неприятностей. Всем привет! В данном видео мы поговорим, зачем плевать через левое плечо и для чего нужен троекратный стук по дереву. С вами Виталий Рокс. Поехали! Три раза по дереву. Корни этой приметы уходят в дохристианскую эпоху, когда для того, чтобы не навлечь на себя беду чрезмерным хвастовством, необходимо было дотронуться до дерева. В дохристианское время считалось, что в дереве живут духи, которые способны защитить человека. Стук по дереву использовался для того, чтобы приглушить свой голос, если человек вдруг перехвастался. Современная традиция стучать 3 раза по дереву уже относится к христианскому времени. Дерево ассоциировалось с крестом Иисуса Христа. При этом стучать лучше всего именно по дубу, так как это дерево считается божественным. Сейчас мы используем этот ритуал, чтобы уберечь себя от сглаза, неприятностей. Но помнить надо о том, что стучать по деревянному столу и осине нельзя. Кто сидит на левом плече? Другая, не менее интересная примета, сохранившаяся до наших дней, это плевок через левое плечо. Согласно с народными убеждениями, у каждого из нас с правой стороны сопровождает ангел-хранитель, а с левой черт, который постоянно искушает и толкает на грех. Слюна является биологической жидкостью, часто применимой в магии. Именно поэтому с помощью такого ритуала человек избавляется от дурных мыслей, усиливал добрые последствия предстоящих событий. Чтобы намеренное дело сбылось, обязательно стоит трижды плюнуть через левое плечо. Левая сторона также ассоциируется с неправдой, поэтому сплевывая на левое плечо, мы очищаем себя от присутствия злых сил, плюем в нечистого. Но у меня на этом все, дорогой друг. Подписывайся на канал, ставь палец вверх этому видео и напиши мне свой комментарий. С вами был Виталий Рокс. Всем пока.